Добрый день, уважаемые зрители канала Аптека.ру. Мы начинаем трансляцию. Я напомню, что Аптека.ру – это федеральный сервис по поиску и заказу лекарств. Это более 19 тысяч наименований лекарственных средств, которые можно заказать в ближайшую аптеку. И сегодня у нас в гостях Екатерина, врач-сомнолог-эндокринолог. И мы поговорим о теме, что опасен ли храп для здоровья. Опасен ли храп для здоровья. Добрый день, уважаемые слушатели. Храп – это известная всем ситуация. Кто не слышал, как храпит человек? Мы все прекрасно знаем, что храп – это естественный звуковой феномен, и он, в общем-то, не опасен, если бы он не сопровождался остановками дыхания во сне. Сам по себе храп, как звук, это не диагноз. Он возникает в результате биения и вибрации тканей носоглотки, потому что там нет хрящевого каркаса, и мышцы расслабляются во время сна, как вы видите на слайде. Возникают вибрации, но иногда происходит полное спадение глотки и неба, как видите на картинке под цифрой 2. Вот эта ситуация называется апноэ во сне. Это обструктивное апноэ, возникает в результате громкого храпа, происходит схлопывание стена глотки и неба, в результате воздух не попадает в легкие, но при этом сохраняется дыхательное усилие. То есть человек пытается вдохнуть, но не может. В результате этого возникает фрагментация сна, снижение кислорода и дневная сонливость. Насколько распространен этот синдром? На самом деле это довольно распространенная ситуация. 5-7% общей популяции людей старше 30 лет страдают этой патологией. Причем, посмотрите, это намного чаще, чем сахарный диабет и бронхиальная астма. Об этих заболеваниях знают все, но о синдроме обструктивного апноэ сна, увы, знают не все люди, даже не все врачи. Тяжелые формы заболевания встречаются у 1-2% людей старше 30 лет. Но чем старше становится человек, тем более распространен этот синдром. Старше 60 лет страдает до 30% мужчин, до 20% женщин. До того женщины более защищены благодаря своей фертильности, благодаря гормональному фону. Но уже пожилые люди, неважно кто, мужчина или женщина, страдает очень часто. Это каждый второй пациент после 65 лет страдает той или иной формой синдрома обструктивного апноэ сна. Факторы риска. Кто же страдает данным заболеванием? Это, конечно же, заболевание с мужским лицом. То есть мужчины страдают чаще женщин. На 10 мужчин только одна женщина встречается. Чем старше, так мы сказали, тем больше вероятность этого синдрома. Ожирение – очень важный фактор риска. В основном это пациенты с ожирением, пациенты сомнолога синдрома обструктивного апноэ сна, это пациенты с абдоминальным ожирением. Алкоголь. Алкоголь – это не релаксант, и поэтому он усугубляет проявление синдрома обструктивного апноэ сна. И встречается он чаще в 15-22 раза у пациентов с злоупотреблением алкоголя. Эндокринные заболевания могут также приводить к данному синдрому. Это гипотиреоз, акромегалия, ожирение мы уже с вами сказали, и сахарный диабет часто сопровождается данным синдромом. Нарушение строения лор-органов и изменение строения лицевого скелета. Это маленькая, сдвинутая назад челюсть, может быть фактором риска. Даже худенькая, молоденькая девушка, без других факторов риска, но с маленькой, отодвинутой назад нижней челюстью, может страдать тяжелыми формами апноэ сна. Если это огромные, большие целующиеся миндалины, это тоже фактор риска. Иногда лор-врачи говорят, что да, если они вас не болят, ничего страшного, но если эти миндалины приводят к нарушению дыхания, это, в общем-то, показания хирургической коррекции. Можно вопрос? Да. Что это за миндалины такие и как они расположены? Если вы откроете рот, то вы увидите, что в глотке у вас с боков находится два таких выпирающих маленьких шарика, некоторых нет. Они называются еще гландами. Вот эти гланды – это и есть небные миндалины. У кого-то их вообще не видно, а у кого-то они могут быть большими. И поэтому могут вызывать такие обструктивные нарушения, как нарушение дыхания во сне. Аденоидное разрастание. То есть есть аденоиды, всем известные, страдают дети. И вот как раз дети в последнее время консервативное ведение воспаления этой аденоидной ткани привело к тому, что у них часто встречается синдром обструктивного апноэ сна. Причем у детей критерии оценки более строгие, дети более чувствительны к гипоксии. И сейчас грамотные врачи обязательно оценивают статус именно
кислорода во сне. Храпит ребенок, не храпит, есть ли у него нарушение дыхания, если есть нарушение дыхания, это показания уже к хирургической коррекции. Мы не можем ждать, здесь время не терпит. И применение также медикаментов может приводить к синдрому обструктивного апноэ сна. Это седативные, снотворные препараты, релаксанты. На это обязательно надо обращать внимание. Почему же ожирение является основным фактором риска? Оказывается, что жировая ткань, она откладывается не только у нас на талии, да, она откладывается вокруг внутренних органов, в том числе и вокруг просвета глотки, вокруг глотки. Если вы видите, что на картинке под цифрой D внизу, да, у нас просвет глотки здорового человека, он довольно широкий посередине, да, такая дырочка темная, то с другой стороны, под буковкой вы видите более суженный, да, просвет, это просвет пациента с ожирением и жировые валики, которые их просто уменьшают этот просвет. Мышцы расслабляются ночью, и они легко схватываются. Это даже может быть не связано никак с мягким небом, это может быть ниже. Поэтому пациенты с ожирением более часто страдают этим синдромом. Специально поставила эту картинку. Для чего? Потому что оказывается, что не только пациенты с ожирением, да, страдают чаще апноэ, но и они плохо худеют. Вообще большое количество исследований, которые показаны, что не только синдром обструктивного апноэ сна, но и любые нарушения сна приводят к худшим результатам по снижению веса у пациентов с его избытком. Поэтому вот такая картинка для веселья. Да. Вот вопрос касаемо факторов риска. Алкоголь как фактор риска имеется в виду только сам момент алкогольного опьянения или это действует дальше? То есть продолжает человек храпеть, там, употребив раз в месяц? Если пациент злоупотребляет алкоголь, то есть если он принимает алкоголь каждый день, то это будет фактор риска развития апноэ сна у него. Если же пациент употребляет эпизодически, то что произойдет? Он может просто храпеть в обычные дни, но выпив алкоголь, у него разовьется апноэ в той или иной степени. По моей практике примерно в 2 раза увеличивается индекс, то есть количество остановок в час примерно увеличивается в 2 раза. Если он когда был трезв, у него эти остановок было, например, 5, что допустимо, выпив алкоголь, 10, то есть уже легкая апноэ сна. Кто был со средней, может перейти в тяжелый. То есть это опасная ситуация. Надо понимать, что у хронических, не скажешь, да, злоупотребляющих алкоголем пациентов, это будет фактор риска ночи. Хорошо, понятно. Вот такая картиночка, может быть, она не совсем понятна нашим зрителям, но я хочу просто ее объяснить. Как же происходит так, да, что эта ситуация приводит к выраженным нарушениям в организме. Она, в общем-то, очень сильно может повредить человеку и даже сократить его жизнь. В результате засыпания снижается тонус мышц всего, не только глотки, но и, в общем-то, организма. Спадают дыхательные пути, происходит остановка дыхания, что приводит к снижению насыщения крови кислородом. А кислород – это наше все. То есть на любые колебания кислорода организм сразу начинает реагировать. Это стресс для организма, это стрессовая реакция. Повышается адреналин, норадреналин, другие стрессовые гормоны. Это может приводить к повышению давления, причем значимые цифры. Может повышаться до 300 мм ртутного столба, в эксперименте было проведено. У человека может нарушаться ритм сердца. Из-за этого сердце даже может остановиться. Могут происходить инсульты либо инфаркты во сне. И мы прекрасно знаем, что самые опасные часы для этих катастроф сердечно-сосудистых – это ранние утренние часы, это тоже с этим связано. Из-за этого возникает у пациентов утренняя головная боль и эритроцитоз. Что такое эритроцитоз? Это сгущение крови за счет того, что увеличивается продукция эритроцитов. Это реакция на гипоксию, на недостаток кислорода. Мы это видим у тяжелых пациентов. Из-за того, что не хватает кислорода, мозгу приходится постоянно подбуживать пациента. Кислород упал, мозг видит катастрофа, все плохо, начинает будить человека. И из-за этого пациент не может вступать в глубокие стадии сна. То есть недостаток глубоких стадий сна приводит к тому, что пациент не высыпается. Он чувствует себя разбитым, утомленным, у него появляется дневная сонливость. В результате этого мозг не отдыхает, не происходят те процессы естественные, да, которые должны быть. Снижается память, снижается внимание. И что еще очень важно? Ночь – это и другой гормональный профиль. Происходит то, что ночью не повышаются те гормоны, которые должны быть в норме. Это соматотропный гормон. Он отвечает за рост у детей, мы все прекрасно знаем. А у взрослых людей он отвечает за интеллект, за память и за иммобилизацию жировой ткани. То есть ночью мы худеем.
А из-за того, что у пациента с гипоксией, с апноэ сна не происходит секреции пиковой этого гормона, человек не худеет, то есть ему очень тяжело худеть. У мужчин очень важный гормон тестостерон. Его пик – это утренние часы. У наших пациентов этого пика не будет, потому что организму не до репродукции. Мы бы жизнь спасать, да, чтобы человек дышал. Поэтому тестостерон снижается. И также возникает инсулинорезистентность. Такой феномен, когда клетки организма плохо воспринимают инсулин. И это приводит к изменению уже углеводного обмена. То есть может повышаться сахар даже. Следующее. Как же проявляется этот синдром? Ну, конечно, этот пациент, как правило, храпит. И храпит очень громко. Дневная сонливость – один из ярких признаков этого синдрома. Но что наши пациенты говорят? Да, я устал, я не выспался, у меня напряженная работа. Надо обращать внимание, что дневная сонливость должна быть при достаточном количестве ночного сна. То есть 7-8 часов. Если человек поспал, но при этом он испытывает дневную сонливость, не все хорошо. Указания на остановке дыхания во сне, но это может быть не сам пациент, их имя слышит и не знает, это могут сказать окружающие. Супруга, да, либо пациент ехал в поезде, и сказали соседи. Указание на остановке дыхания во сне самим пациентам говорит о том, что это, скорее всего, очень значимая проблема, если он от них просыпается. Беспокойный, неосвежающий сон. Как правило, у таких пациентов с засыпанием нет проблем. Они считают, что у них вообще нет проблем со сном. Но они отмечают, что они спят беспокойно, они постоянно двигаются, переворачиваются и даже могут садиться в кровати и спать сидя. Тяжелые пациенты это описывают. Неосвежающий сон. Пациент в норме должен проснуться, быть бодрым и радостным, а наш пациент чувствует себя плохо, он разбит, и сон не принес ему того освежающего эффекта, который должен быть. Учащенное ночное мочеиспускание. Куда идут наши мужчины, если вдруг они стали ночью спать в туалете? К урологу. Но здесь есть разница. Ночные мочеиспускания при урологических проблемах – это, как правило, небольшими порциями, слабым напором в 3 ночи. Пациентов с апноэ сна – это, как правило, нормальная порция мочи и нормальный напор мочи. При исследовании уролога не находят значимой патологии. Это очень важно. Ночные поты – это как явление гипоксии, явление на гипоксию, ночная потливость – одно из проявлений тяжелого синдрома апноэ сна. На это надо обращать внимание. Если днем все хорошо, а ночью потеет голова и даже туловище, это, в общем-то, важный такой клинический синдром. Снижение либидо и потенции, утренняя головная боль очень часто у пациентов с тяжелым апноэ сна и эзофагиальный рефлюкс. Причем сам рефлюкс может провоцировать апноэ сна за счет того, что кислота, которая находится в желудке, она обжигает слизистую рта и глотки, и синдром обструктивного апноэ сна приводит к рефлюксу за счет повышения внутрибрюшного давления. У нас вопрос от Ивана. Я живу один, сказать, есть остановки дыхания, ночью некому. Кот говорить не умеет. Есть ли приборы, которые это фиксируют, наблюдая у себя некоторые из перечисленных признаков? Конечно, есть приборы, об этом я дальше скажу. Отдельная диагностика данного синдрома существует разных уровней, мы об этом с вами скажем дальше. Вот еще вопрос. Все эти признаки, они должны быть все, каждый, или это просто некоторые из них? Могут быть только некоторые из них. То есть там может быть вообще только 2 признака? 2-3 признака может быть, и это уже может указывать на синдром апноэ сна. Но интересно, что пациенты могут даже этого не указывать, но вдруг случайно по холтеровскому исследованию, это мониторирование кардиограммы, обнаружены нарушения ритма только ночью. Это тоже очень подозрительно, и кардиологи об этом знают и отправляют пациентов на исследование. Понятно. Про сердечную недостаточность мне бы хотелось, почему на этот слайд обратить внимание, откуда возникает миктурия. У нас в норме внутри грудное давление отрицательное, минус 3, минус 4 мм водного столба. Можно уточнить? Только сердечная недостаточность. Миктурия. Вот я сейчас объясню, это мочеиспускание в ночное время. Когда человек не дышит, у него возникают здесь механическое препятствие, как подушку придавили. Подушечку придавили, а человек дышать-то хочет. Грудная клетка у него раздувается, и вот это внутригрудное отрицательное давление, оно нарастает. И камеры сердца все начинают расширяться, к ней поступает больше крови, и сердце, чтобы это большое количество крови, которое к нему прибыло, убрать, это ложная гиперволемия, миоцель называется, он начинает вырабатывать натриевый пептид, специальный гормон, который вызывает вот это появление миктурии, то есть появление ночных мочеиспусканий. Фильтруется больше, именно больше мочи в почках. Вот из-за чего, почему возникает этот феномен.
Сейчас еще один вопрос Мгм. от Екатерины. Дневная сонливость при достаточном количестве сна может быть вызвана и другими причинами. Духотой, например. Как понять, в чем причина? Духота, дневную сонливость вызывает, наверное, тоже в результате какой-то легкой гипоксии, но, как правило, дневную сонливость вызывает эндокринные нарушения, такие как гипотиреоз, это очень часто. Это может быть анемия, кто сопровождает слабостью и сонливостью, но здесь уже нужно обратиться просто к доктору. Если у вас есть данные синдрома, не надо ставить саму диагноз, нужно обратиться к специалисту, и он уже там отдифференцирует и пошлет вас на те исследования, которые считают нужным. Каждый клинический случай, он отдельный. Вот нельзя всех в одни рамки. Да, у кого-то одни проблемы, у кого-то другие. Обратиться нужно за специализированной помощью. Хорошо, спасибо. Почему мы все говорим, что это очень важно, выявлять пациента с апноэ сна? Ну, храпит. Подумаешь, останавливает дыхание, никто его не видит. Потому что было проведено большое исследование, которое длилось 18 лет. И оказалось, что пациенты с тяжелой формой этого синдрома имеют высокий сердечно-сосудистый риск смерти. Он выше, чем у пациентов с сахарным диабетом, в 5,2 раза. То есть человек с тяжелым апноэ сна может просто не проснуться. Его перенести, да, инсульт, инфаркт, как мы сказали сами ранее. Про эндокринные заболевания, которые тоже могут сопровождать, вот к вашему вопросу мы возвращаемся. Гипотиреоз очень часто сопровождается апноэ сна, и клиника очень похожа. Вот все пациенты, кто ко мне приходит первый раз, мы обязательно с ними делаем скрининг, сдаем гормон ТТГ. Акромегалия – редкое заболевание за счет того, что большое количество соматотропного гормона приводит к увеличению языка, сердца, некоторых частей тела. Редкое заболевание, но оно всегда сопровождается апноэ сна. Важно, что ожирение, да, о чем мы уже сказали. Сахарный диабет и дефицит тестостерона – это могут быть очень взаимосвязанные вещи. Вот на это надо обращать внимание. Следующее. А что такое гипсотиреоз? Гипотиреоз – это снижение функции щитовидной железы. То есть пациенты, у которых недостаток гормонов щитовидной железы, это довольно большая категория пациентов, например, эндокринологов. Это одна из самых распространенных патологий с сахарным диабетом. У них этот феномен встречается чаще. И причем клиника такая же: сонливость, слабость, они чаще храпят, они склонны к набору веса. И вот здесь пересекаются две патологии, очень тесно. Важно то, что эти пациенты опасны не только сами для себя, да, то, что они ухудшают собственное здоровье, в общем, имеют большие риски сопутствующих заболеваний, особенно сердечно-сосудистых, но они опасны для окружающих. В некоторых странах пациентам с тяжелым апноэ сна даже не дадут права. И не пустят на какие-то специальности, да, которые связаны с вождением транспорта. Интересная статистика, что засыпание за рулем является причиной около 20 дорожно-транспортных происшествий. То есть каждое пятое происшествие связано с тем, что просто человек уснул за рулем. У пациентов с апноэ сна отмечается увеличение риска ДТП больше, чем среднестатистические данные в 4-6 раз. Пациенты с апноэ сна чаще попадают в ДТП, чем пациенты, находящиеся в алкогольном опьянении. То есть на это надо обращать внимание, это очень важный фактор. И во многих странах ему уделяется огромное значение. Вот, например, в Америке это все посчитано. И синдром апноэ сна является причиной около 310 тысяч ДТП в 2000 году в США. И погибло 930 человек, обратите внимание. Ущерб составил огромную сумму, 15,2 миллиарда долларов. Потому что когда человек уснул, последствия более масштабные, чем если это обычное ДТП, до каких-то других обстоятельств. Как же мы диагностируем данный синдром? Существует диагностика, она может быть скрининговая, то есть та, которая будет выделять наибольшее количество патологий. То есть мелочь какую-то мы не выявим, а вот тяжелые формы мы обязательно. Это компьютерная ночная пульсоксиметрия. Вот такой маленький приборчик, который что делает? Он фиксирует кислород каждые 2 секунды, записывает его, и потом мы видим это в виде графика. Пожалуйста. Следующий слайд. Вот мы видим график. Смотрите, это один и тот же пациент. Вот его кислород на первой картиночке очень видно хорошо в диаграмме по кривой кислорода. В норме кислород должен быть прямой линией. 95 и выше он должен быть процентов, а здесь мы видим, что он постоянно скачет вниз. И зеленый сектор 37%, то есть зеленый сектор это кислород в норме, у этого пациента 37% времени исследования за ночь. Все остальное время его кислород значимо колебался до очень низких значений, даже ниже 70. Вот 70% это критический такой кислород, когда пациент вообще сильнее. Есть пациент, страдает тяжеленной формой апноэ сна, 64 раза в час у него снижается кислород.
То есть, грубо говоря, 64 раза в час и более, возможно, он не дышит. После лечения мы добились хороших результатов. Видите, контрольный пульсоксиметрия, тут все зелененько. Очень простой метод, который выявляет тяжелую форму очень легко. Так, еще один вопрос пришел от Марка. А водители общественного транспорта на апноэ проверяют или только на алкоголь, наркотики? В России нет. Во многих странах, да, у нас нет пока. Но железнодорожников проверяют. Вот у нас железная дорога здесь впереди планеты всей, они проверяют своих. Второй скрининг метод – это респираторный мониторинг. Это тоже метод амбулаторный. То есть пациент может прийти и взять его домой и сделать исследование. Но здесь, в отличие от пульсоксиметра, который мы видели вверху, добавляется еще один датчик дыхания. Там вставляется канюля в нос, которая фиксирует дыхание и кровь. Мы получаем дополнительную информацию по дыхательному потоку, то есть как человек дышит, сколько времени он храпит, правда ли он не дышит, какие есть паузы, сколько они длятся, и параллельно мы смотрим, как снижается кислород. Это метод домашнего исследования, который можно провести амбулаторно. Следующее. Это картиночка. Вот так выглядит. Можно еще раз вернуть вверх, да? Предыдущий слайд. Вот предыдущий слайд. Вверху вы видите дыхание пациента. Вот он дышал, потом видите такие красные квадратики, это остановки дыхания. Тут 30-минутная развертка. Дыхание тоже в виде полосок вверх-вниз. И внизу вы видите еще следующую череду красных полосок. Это снижение кислорода. То есть была пауза, снизился кислород, провалился. Между ними черточки – это храп. То есть пока человек дышит, он храпит. Когда он не дышит, он даже не храпит. То есть он молчит. Как правило, как возникает пауза, а потом резкий храп. Вот так проявляется апноэ сна. И некоторые жены так именно описывают. Муж храпел, потом замер, а потом начал храпеть с большей силой. Это характерно. И вот так выглядит протокол. То есть что мы здесь видим? Мы видим, кроме кислорода, который внизу написан, мы видим риски, которые оценены, да, насколько высок риск остановок дыхания во сне, сосудистых заболеваний и риск фрагментации сна. И видим уже именно остановки дыхания, которые по дыханию видно. Там видно обструктивное нарушение, центральное нарушение. Вот индекс этого пациента 47,6, то есть тяжелая форма у молодого пациента. Следующее. Также есть исследование, называется кардиореспираторный мониторинг и полисомнография. Многие пациенты это слово слышат, но не знают, что это такое. Полисомнография – это комплексное исследование, да, которое уже проводится в стационаре. Пациенту исследуют не только дыхание, кислород, дыхание через дыхательную канюлю, но одеваются ремни на грудь и живот, то есть дыхание груди и живота он определяет. Определяется позиция тела, записывается параллельно электрокардиограмма и электроэнцефалограмма с головой. То есть мы видим стадии сна. Это более точное исследование, которое показывает, спит человек, не спит, в какой позиции он спит и храпит, когда бывают остановки. Это золотой стандарт сомнологии. И вот здесь у вас кардиореспираторный монитор сначала представлен, то есть без электроэнцефалограммы. Тоже вверху видны коричневые квадратики, это остановки дыхания во сне. Зелененькие квадратики, это как снижается кислород, частота дыхания описана. И по нижнему идет электрокардиограмма. Дальше. А насколько вообще... Вот так выглядит полисомнограф. Насколько вообще останавливается это дыхание у человека? Вот максимально, чтобы ничего плохого не произошло. Все очень индивидуально. Диагностический критерий считает, что если остановка 10 секунд и более, это апноэ. Если оно сопровождается фрагментацией сна, либо снижением кислорода, это уже апноэ. Я видела и 1,5 минуты, и 2 минуты пациент не дышал. Вот если вы посмотрели, вернуть слайд на 2 слайда назад, вот видите, вот этот пациент, там в скобочках даже написано, сколько он не дышит и как снижается у него кислород. Кислород там вообще 50, он даже не восстанавливается. То есть он делает 3 вдоха, и то у него огромная пауза. Он делает 3 вдоха, кислород даже не успевает подняться. Это вот тяжеленная форма апноэ. 116 раз в час этот пациент не дышал. Вот так выглядит полисомнограф, еще раз посмотрим, да, на него. Вот, и пациент именно ночует в стационаре, потому что это в онлайн режиме производится, и еще пациент снимает видеокамеру. Там еще есть видеонаблюдение параллельно вместе со всеми кривыми. Вот это полная полисомнография. Ну, мы это в присутствии уже смотрели. Методы лечения. Переходим, да? Да. Каким же образом пациентов лечат тонус? Вот храп сам по себе, как неосложненный, да, храп,
Это не является диагнозом, пациент хочет, он может лечить, не хочет, не лечит, но если это синдром апноэ сна, то лечить, в общем-то, его, конечно же, надо, чтобы просто спасти человеку жизнь. Существует несколько способов. Как правило, пациенты знают о хирургической коррекции. То есть куда придут к храпу, в первую очередь, к лор-врачу. Ну, конечно, хирургическая коррекция есть, но по всем данным хирургическая коррекция показана, когда это не осложненный храп, либо апноэ легкой степени тяжести, то есть остановок немного. Если большие миндалины, конечно же, их убирают, да, если аденоидная ткань разрослась, тоже ее убирают, как механическую причину. Но существуют и внутриротовые устройства. Это различные капы, которые выдвигают нижнюю челюсть, то есть создают большее пространство между языком, небом и глоткой, чтобы эти стеночки не слипались, не происходило храпа, не происходило остановок. Они точно так же эффективны при неосложненном храпе и при легких формах апноэ сна. А как их устанавливают туда и надолго? Значит, это крепится на зубки. Ага. Они крепятся на зубки, одеваются ночью. Это, как правило, индивидуально изготавливаемые капли, либо формы, которые нагреваются, индивидуально под пациента формируются. Он просто выдвигает нижнюю челюсть. Вот такие способы есть. И если вы видели в аптеках, есть различные спреи, да, есть различные клипсы, но они используются при неосложненном храпе. Секундочку, вопрос от Марии. Ну, гланды же удалять вредно, это уже доказано. Смотря с какой позиции посмотреть. То есть, если мы видим, что у пациента тяжелая форма остановок дыхания во сне, того, что огромные миндалины просто перекрыли просвет глотки, то здесь нужно выбирать. Либо вы, возможно, будете немножко чаще болеть ОРЗ, либо у вас есть огромный риск, что вы просто не проснетесь. Потому что есть пациенты молодые, стройные, у них нет факторов риска, перенесшие обширный трансмуральный инфаркт миокарда ночью. А оказалось, когда он пришел ко мне на прием, рот открыл, я вообще не видела задней стенки двери, целующиеся миндалины. Ему точно так же все говорили. Вот если бы мы потом бы у него спросили, молодой человек, что вы хотели, да? Не перенести инфаркт и чаще болеть, я думаю, что он бы не хотел перенести инфаркт. Ну да. Поэтому здесь вот выбор очевиден, что гипоксия – это огромный фактор риска огромного количества заболеваний. Самый эффективный способ лечения апноэ сна – это СИПАП-терапия. То есть это терапия, которая направлена на восстановление дыхания с помощью прибора медицинского компрессора. Дальше. Вот так выглядит СИПАП-прибор. То есть СИПАП-прибор – это самый эффективный способ лечения средне-тяжелых форм. Каким образом он работает? Он просто увеличивает давление воздуха до компрессора, дыхательных путей, создает положительное давление, раздувает ткань. Если мы возьмем шарик воздушный, он в обычном состоянии спавшийся, да, его две стороны. Если мы станем его раздувать, его стенки отошли друг от друга, и никакого слипания не происходит. Точно так же механически раздуваются дыхательные пути с помощью СИПАП-прибора. А еще вопрос от Екатерины. А эти устройства, которые крепятся во рту во время сна, они могут открепиться? Также задохнуться можно? Нет, они невозможно их открепить, потому что они надежно фиксируются во рту за счет крепления за зубы. За зубки они фиксируются, выпасть они не могут. Хорошо, да. Эффективность у них очень высокая. То есть, в общем-то, мы никак пациенту не вредим, мы абсолютно избавляем его от этой проблемы. И все те проблемы, возникающие в результате апноэ сна, это и неосвежающий эффект сна, и головная боль, и повышение давления, и инсулинорезистентность, снижение тестостерона. На фоне СИПАП-терапии, при условии, конечно, что все изменения, вызванные апноэ сна, они абсолютно нивелируют. То есть они уходят. Следующее. Вот еще одно исследование, которое я вам хотела показать, что все риски также сосудистых событий и смертности также возвращаются на круги своя. То есть был риск высокий, пока пациент не спал с СИПАПом. Как только он начал лечиться, то все его риски сошли на низкий уровень, как и, в общем-то, популяции. Офтальмологические центры, которые есть у нас в городе, в том числе, занимаются всеми видами диагностики, которые я представила, и лечением синдрома обструктивного апноэ сна. Но здесь я хотела бы обратить внимание, что существуют еще и некоторые особенности, которыми владеют лор-врачи, это слипондоскопия. Некоторые пациенты говорят, я не хочу спать с СИПАПом. Но он храпит, у него есть апноэ сна, он говорит, нет, я лучше пойду прооперируюсь. Мы понимаем, что операция в любом случае риск, и она может не помочь. Тогда лор-врачи проводят специальные исследования. Они медикаментозно усыпляют пациента
да, чтобы он спал на хирургическом столе, и эндоскопом тоненьким через нос смотрят, а на каком уровне пациент храпит и где же происходит спадение этих дыхательных путей. И если этот уровень четко понятно, что это мягкое небо, это не боковое спадение, не ниже, да, не над гортанью там пациента, то лор уже принимает решение, а могут ли они скорректировать данное нарушение. То есть здесь уже прогноз операции более точный, чем если бы он просто обратился к врачу до, без дообследования. Такие процедуры тоже проводятся, и мы это можем также делать. Спасибо за внимание, вопросы? Спасибо большое. Мы заканчиваем трансляцию, значит. Спасибо еще раз, что рассказали нам о опасностях храпа и апноэ.